Стравня мемориал славы Ею Панютиному. Із копіями прапору перемоги по проспекту Перемоги істафета пам'яті попрямувала до Панютиного, де мали відкрити новий пам'ятний знак. На священному місці селища відбувалися урочистості з нагоди річниці перемоги. 68 років віддаляють нас від того травня. Та велика вітчизняна була не остання сьогодні. Поруч із севочолими ветеранами стоять молоді чоловіки, які також відчули смак війни, воїни інтернаціоналісти. Для церемонії відкриття пам'ятного знаку було запрошено Лозівського міського голову Сергія Степанова, директора державного підприємства Укрспецвагон Геннадія Бурцева та голову спілки ветеранів воїнів афганців підприємства Олександра Вареника. Це не просто камінь, це символ гор, де служили ребята. Та не просто панама головною бор, це символ жаркої точки, де воювали ребята. і чорний тюльпан. Это позывной транспортных самолетов, которые поднимали груз 330, то есть гробы. 15 февраля военные интернационалисты которые у нас на заводе, это 32 человека, мы, я тоже участник, так что я понимаю, что значит такой памятник. Мы заложили гильзу на этом месте, почему? потому что решение было наше обоюдное соединить ту память, которая вот здесь на мемориале одну и вторую. И вот за три месяца мы ее сделали. Мы будем передавать из поколения в поколение память про страшные годы войны, одни та и другой, обещали выступающие на митингу. Кто-то эту историю знает из книжек, от своих родных и считает ее как 68-я победа, 68 годовщина победа. Кто-то ее знает поминутно. Сегодня мы грустим радуемся и торжествуем. Грустим, потому что не всем суждено было быть сегодня вместе с нами. В этой братской могиле 111 бойцов, которые защищали наш родной поселок. Не вернулось с поя боя из поселка Понютина 452 бойца. Это те, которые могли быть вместе с нами, и мы сегодня низко склоняем голову над тем подвигом, который они совершили для нас. К огромному сожалению, пять цинковых гробов, в честь которых мы сегодня открываем этот мемориал, приехали в город Лозовую из 452 афганцев, которые принимали участие в этих действиях. Из них двое понютя. На земле безжалостно маленькой жил-добыл да человек, маленький. У него была служба маленькая и маленький очень портфель. Получал он зарплату маленькую. И однажды прекрасным утром постучалась к нему в окошко. Небольшая оказалась война. Автомат ему выдали маленький, сапоги ему выдали маленькие, каску выдали маленькую и маленькую по размерам шинель. А когда он упал, некрасиво, неправильно, в атакующем крике, вывернув рот, то на всей земле не хватило мрамора, чтобы вырубить парня в полный рост.